Муфта VVTi 2G RFE. Для начала разбора муфты нужно прослабить болты. Смотрите видео до конца, я покажу, как разобрать муфту, что в ней выходит из строя. Наглядный пример. Перед нами муфта впускного распредвала 2G RFE. Собранная муфта выглядит вот так. В первом видео я показывал вам новую исправную муфту, на которой невозможно было показать дефект неисправности. Но я реально наглядно показал, как ведет себя неисправная муфта на другом автомобиле, по-моему, 1ZZ. С такой вот муфтой. Значит, для начала разбора муфты советую, если кто хочет ее разобрать, отсверлить болты, дабы не сломать дорогостоящий инструмент. Вот. Тем самым, что мы отсверливаем болты, просаживаем натяг болта, болт уже по идее становится менее затянутым. То есть его нужно будет открутить с менее сильным усилием, как требует болт. Болт по заводу сверху идет кованый. Поэтому при сверлении болта вы это поймете. Головка болта будет сложно сверлиться, так как кованый металл, видимо, формуется сами грани под ключ. Дальше болт идет с обычной плотности, там, не знаю, 11-12. Вот. Просадили болты, то есть засверлили вовнутрь сверлом. Просверлили ниже шляпки. Этим самым ослабили болт. После того можно откручивать. Если вы будете откручивать непросаженный болт, просто сломаете ключ. Так как муфта не предусмотрена заводом, то есть она не ремонтно пригодная, завод не предусматривает ее ремонт. В моем случае, так как я обслуживаю клиентские автомобили, я тоже не имею права их ремонтировать, так как муфта после ремонта может не работать, либо работать недолго. Итак, пробуем открутить муфту, которая трещала. 2G RFE. Болты очень сильно затянуты, повторяю еще раз. Только просаженный болт можно открутить, иначе сломаете инструмент. Итак, болты сорвали. Выкручиваем их полностью. Вот видите, отсверленный болт изнутри. Тем самым мы его прослабляем, тело отпускается, тогда мы сможем его открутить. Так как эти болты работают по принципу пружины.
не буду. Это отдельный обзор, не буду рассказывать, что такое по принципу пружины. Кто в теме, тот понимает, о чем я. Значит, открываем муфту, которая еще ни разу не открывалась. Открыли муфту. Ремонтировать не советую, потому что это будет неполноценный ремонт. Вы, по сути, ничего не поремонтируете. Так, достаем внутреннюю часть муфты. Да, чуть не забыл. Так как я их не разбираю однажды, для того, чтобы посмотреть. Сначала снимаем вот этот диск, так как он держится шифтом, поэтому и не получается мне вытащить ее просто так. Снимаю диск в металлолом, поэтому аккуратничать я с ним не буду. Для меня это кусочек металлолома. Снимаем считывающий диск датчика положения распредвала. Точнее, сигнальный диск. Не придирайтесь к словам. Пытаюсь вам просто показать, что происходит. Значит, смотрите. Муфта состоит еще из множества элементов. Кто ее разберет, разбирайте аккуратно. Потому что все внутренние элементы, видите, они не предусмотрены заводом разбираться-собираться. Там идет множество маленьких пластиночек и пластиковых элементов. Вот наша муфта изнутри. Итак, вот фиксатор муфты. При запуске этот фиксатор становится вот в это отверстие. Что происходит с нерабочей муфтой? Не знаю, будет ли видно это на камеру. Значит, со временем муфта изнашивается, разбивая вот это посадочное место. То есть у фиксатора есть определенный угол конуса. Видите, он конический. Посадочное седло, само собой, тоже имеет коническую форму. И при износе муфты этот угол увеличивается. Тем самым способствует выщелкиванию муфту от нагрузки кулачков распредвала, сопрягаемых с пружинами клапанов. То есть при запуске, так как у нас здесь конус, угол увеличился, само собой муфте легче протолкнуть фиксатор в обратную сторону. Из-за того же самого она не может блокироваться, происходит ваш треск при запуске. Вот. Как разбирается муфта дальше, покажу вам на примере другой муфты. Они идентичны, по сути. Вот наша муфта 1ZZ, скорее всего. По сути, разницы нет. Достаем внутренности. Вот наш фиксатор муфты. Как видите, он конический. Так, эта часть нам не нужна. Здесь ничего не ломается практически. Ну, по сути, там есть чему ломаться, но не ломается. На этой муфте видно конкретный износ конуса. То есть, если присмотреться внимательно, вот в этом месте уже у нас отверстие овальное. Я думаю, его и на камеру видно. Из-за вот этого дополнительного угла в посадочном седле наш фиксатор, имея коническую форму, просто-напросто выскальзывает. Фиксатор подпирается обычной пружинкой. То есть до того, как двигатель завелся, масло не прокачало систему муфты. Просто поддерживает пружинку фиксатор. То есть въехала, заблокировалась. Вы должны завести при достижении определенных оборотов, когда на соленоид муфты приходит определенный импульс, подается давление масла, чем приподнимает клапан через определенные каналы, которые имеются вот здесь. Вот. Сам износ находится, еще раз показываю, вот здесь. Здесь есть выработка. То есть, видите, круглое отверстие, и здесь вот выработка. Из-за того, что угол увеличивается, фиксатор у нас отпрыгивает, муфта начинает трещать. То есть трещит она своим ротором, ударяясь об стенки муфты. Треск идет конкретно отсюда. Это одна из неисправностей муфты.
Если кто хочет поэкспериментировать и поремонтировать ее, можете просто-напросто растянуть эту пружинку упорную, либо поставить пружинку мощнее. Но это колхозный тюнинг. Чего колхозный, не в обиду, имеется в виду непрофессиональный ремонт. Если это автомобиль 1ZZ, где замена муфты там занимает около нескольких часов, то вы спокойно можете экспериментировать, растягивать пружинку, подтягивать, то есть жестче ее ставить. Но муфта может после того либо работать, либо вообще потом не разблокироваться. Если она будет не разблокироваться, у вас будет высветиться ошибка по смещению фаз газораспределения. То есть ошибка будет писать вам о том, что муфта VVTi не работает. Износ конкретно вот по вот этому эллипсу. Я думаю, всем все понятно. Кто хочет, пробует ремонтировать. На 2GR это не актуально, так как добираться к муфтам это целая огромная головниковая проблема. Всем спасибо за просмотр. Ставим лайки, подписываемся на канал. Откроем много разных секретов. Пока.